Stimați membri a Comisiei de Susținere, doctora, onorată asistență, societatea civilă, noi mai spunem, spuseri, aici la noi din societate. În legătură cu toate regulamentele privind studiile la ciclul 3 postdoctorat, în legătură cu ordinul domnului rector din 22.04.2022, pentru astăzi este planificat susținerea publică, publica tezii de doctor în științe politice a domnului Anton Popov. Întrucât în ultimul timp noi practicăm la alte metode, alte metodologii, nu se prevede ca să fie secretar, de regulă conducătorul științei prezintă dosarul și documentele pretendentului la titlul științific. Propun să oferim cuvântul conducătorului, domnul profesor Beniuc. Sunteți de acord, da? Referitor la dosar. Dacă o să aveți întrebări, la adresați. Mulțumesc, aici, domnul președinte, dacă aici de pilot, cred, oricum, ori trec la... Treceți acolo. E bine așa? Mai bine, stimate domnule președinte, stimați membri ai Comisiei de Doctorat, mai tare? Așa. Îmi permit să prezint, evident, în linii generale, dosarul candidatului, domnului Popov, autor al lucrării, începând cu ordinul. Ordinul emis de către domnul rector Oleg Balan, doctor publicat profesor universitar, cu privire la înmatriculare. Deci, conform ordinului, în conformitate cu prevederile regulamentului privind organizarea studiilor superioare doctorat ciclu 3, aprobat prin hotărârea Guvernului, numărul respectiv din 2014, regulamentul privind organizarea și desfășurarea proceselor de susținere a tezei de doctorat în cadrul Academiei de Administrare Publică și în baza deciziei Consiliului Științific al Academiei, respectiv de Administrare Publică, privind avizarea Comisiei de Doctorat pentru susținerea publică a tezei de doctorat de către studentul doctorant Popov Anton, procesul de PAL din 12.04.2022. Pardon. 1. A demarat procesul de susținere publică, tezei de doctorat, diplomația sportivă ca instrument al politicii externe și factor soft power, elaborată de studentul doctorant Popov Anton, program de doctorat cu cifrul 56101, teorie, metodologie, politologie, instituții și proces politic. 2. Se aprobă următoarea competență a Comisiei de Susținere Publică a Tezei de Doctorat cu denumirea Diplomația Sportivă ca instrument al politicii externe și factor soft power. În componență, domnul Solomon Constantin, doctor habilitat în științe politice, profesor universitar, Catedra Științe Politice și Relații Internaționale, Academia de Administrare Publică, în calitate de președinte. Beniu Valentin, doctor habilitat în științe politice, conferențiar universitar, școala doctorală a Academiei de Administrare Publică, conducător de Stacovici Vasil, doctor habilitat, profesor universitar, doctor habilitat în științe politice, profesor universitar, Catedra Științe Politice și Relații Internaționale Academiei de Administrare Publică, referent oficial. Domnul Juc Victor, doctor habilitat în științe politice, profesor universitar, director al Institutului de Cercetări Juridice, Politice și Sociologice, referent oficial. Domnul Manolache Vecesar, doctor habilitat în științe pedagogice, profesor universitar, rector Universității de Stat de Educație Fizică și Sport, referent oficial. Punctul 3. Comisia nominalizată își va desfășura activitatea în conformitate cu cadrul normativ în vigoare. Ultimul punct 4. Controlul executării prezentului ordin se atribuie domnului Vitale Cazaco, director al școlii doctorat. Semnătura rector Oleg Balan.
Stimați colegi, îmi permiteți să încep cu CV-ul candidatului, în mod normal, cu o succintă prezentare a candidatului, spunând următoare, că Popov Anton, așa, care s-a născut pe data de 3.04.1986, fiind cetățean al Republicii Moldova. Studii din 2004 până în 2008, Institutul de Relații Internaționale din Moldova, Facultatea de Relații Internaționale și Științe Politice, licență în Relații Internaționale. 2008-2010, Institutul de Relații Internaționale din Moldova, Facultatea de Relații Internaționale și Științe Politice, master în Științe Politice. 2008-2010, Institutul de Stat de Educație Continuă a Republicii Moldova, Facultate de Științe Socioeconomice, licență în psihologie. 2019, Universitatea de Stat Șevcenco din Tiraspol, diploma de master cu distincție în direcție de pregătire educație pedagogică. Și tot în perioada asta, școala doctorală a Academiei de Administrare Publică, specialitatea 561.01, teorie metodologie, științei politice, instituțiilor și proceselor politice. Stagii. În 2019, Institutul pentru Dezvoltare Socială a Abilităților Naturale din Sankt Petersburg, programul de instruire, bazele asistenței sociale. Domenii de interes științific. Științe politice, relații internaționale, politică externă, practică de negociere, diplomație publică, relații sportive, internaționale, comunicare. Activitatea profesională. Din 2008 până în 2017 este antrenor de luptă la școala sportivă din Bender, Tighina. Din 2014 până în 2017, director în holdingul Rustas Slobozia, director a unei întreprinderi. 2017-2021, director la întreprinderii Biohim din Bender, Tighina. 2021 și până în prezent, director la fabricii, a unei fabrici, tot din domeniul produselor alimentare din Bender, Tighina. Participare la forumuri are 6 participări la diferite forumuri, la diferite conferințe internaționale și naționale, toate că două participări la conferințele internaționale au fost excluse din cauza că publicațiile nu au coincis cu cerințele ANACER, așa? Mai departe, dar când au participat? În 2021, toate participările, 2021, eventual 2022. Titluri și distincții. 2002, pentru să zic că titluri și distincții, încep cu dumnealui, domnul Anton Popov, este maestru în sport de clasă internațională în lupte. 2002, este medaliat cu bronz la campionatul Europei la judo. 2006, ocupă loc 5 la campionatul mondial de sambo 2002-2008, câștigător și laureat al multiplor copii internaționale majore. Lucrări științifico și științifico-metodice. În total 12 articole pe parcursul elaborării tezei, așa au fost publicate, în care 7 articole în diverse în reviste din categoria B, 5 rapoarte științifice prezentate la forumul științifice naționale și internaționale. Limbele posedate rusa nativ, română nivel avansat, engleza nivel intermediar. Nu și datele de contact respectiv sunt expuse precum cer regulament. Stimați colegi, deci în documentele depuse este cererea domnului Anton Popov, semnată de către conducătorul științific și directorul școlii doctorale, domnul Cazacul,
cu privire la demararea procesului de susținere a tezei de doctor, o altă serie de documente care așa programul de pregătire avansată în program de cercetare științei. Deci sunt notele respective și examenele respective care au fost susținute respectiv să zic, pe parcursul perioadei de studii la ciclu 3 cu calificativul 9-8-9-9, respectiv admis, cu numărul de credit respectiv 10 la 6 poziții. La 6 poziții. Mai departe. Lista lucrărilor științifice. Eu în linii generale le-am prezentat. Deci, 7 articole științifice în revistele acreditate și 5 respectiv expuneri a materialelor respective și publicațiile evenamente în cadrul conferințelor naționale și internaționale. Cred că nu e cazul să le dau citire. Ele sunt puse și în lucrarea dumnealui. Aici noi avem un document care se numește declarație de asumare a răspunderii, în care subsemnatul respectiv Anton Popov, student doctorat în cadrul școlii doctorale a Academiei de Administrare Publică, își asumă răspunderea cu privire la originalitatea conținutului tezei de doctorat cu titlul diplomație sportivă și tot a fie experimentată în știri, precum și respectarea standardelor de calitate și de profesională conform legislației în vigoare. Respectiv, este procesul verbal privind examinarea prealabilă a tezei de doctor în ședința comisiei de îndrumare, da? Iar comisia de îndrumare este în componență. Beniuc Valentin, conducător științific, domnul Sacovici Vasil, membru al comisiei, doamna Ludmila Roșca, doctor abilitat în filozofie conferențiară universitar membru și domnul Stepaniu Victor, doctor în istorie, lector universitar membru. Semnăturile respective sunt. În cadrul ședinței comisia a decis, a recomandat teza de doctor diplomația sportivă ca instrument al politicii externe și factor soft power, elaborată de domnul Popov Anton pentru susținere în comisia de doctorat. Acum, stimați colegi, aici este, cum spunem noi, ea nu se numește așa, dar oficial se numește raport cu privire la de corespunderea disertației conform cerințelor și calitate. Noi spunem asta mai popular, raport cu privire la antiplagiat. Vreau să zic că procentajul, eu știu, aici procentajul e foarte jos, nivelul de similitudine, vreau să zic că nu doar corespunde, dar el este, eu știu, noi ai laud, domnul Popov se ridică mare, exagerat de bun, el e foarte bun. Deci, la punctul CS1 și CS2, care sunt cele mai importante, sunt calificate cu 4,76% și 1,56%. Adică, aproape sunt doar cuvintele care, ca de obicei, se repetă în diferite texte. Așa. Ordinul de-am stabilit. Stimați colegi, câteva cuvinte despre informația cu privire la componența, la competențele profesionale ale comisiei de doctorat. Președintele comisiei, domnul Constantin Solomon, repetat, doctor abilitat în științe politice, profesorul universitar, instituția de bază este Academia de Administrare Publică, funcția profesor universitar al Catedrei Științe Politice și Relații Internaționale, membru al Academiei de Doctorat. Domeniile de interes științific, științele politice,
Brașov, științele administrative. Lucrările care îi permit domnului președinte ca să fie în calitatea și postura respectivă, îi permit, așa, ele corespund tuturor exigențelor și după conținut și după formatul lor ca publicație științifică. Membrii Valentin Beniuc, doctor în abilitate în științe politice, conferențiar universitar. Lucru, instituția de bază, SEM, funcția deținută, conducătorul de doctorat în cadrul școlii doctorate publică, cea mai onorabilă funcție, domenii de interes științific, respectiv științe politice, diplomație, relații internaționale, lucrările care sunt expuse aici, 5 la număr, ele corespund cerințelor impuse în asemenea caz. De a fi, de a supreni calitatea de membru a unei asemenea comisii. Membru, Vasile Sacovici, așa, doctor habilitat în științe politice, profesor universitar, Academiei de Administrare Publică, funcția de bază, funcția de ținută, membru al Consiliului Școlii Doctorale, domeniile de interes științific respectiv, științe politice, diplomație, relații internaționale, securitate națională. Lista publicațiilor, de asemenea, 5 la număr, corespund exigențelor, așa, și după denumire, dar și conținut, și după cerințele de a fi publicate în revistele acreditate. Al patrulea și nu ultimul, membru, domnul Victor Jud, Institutul de Cercetări Juridice, Politice și Sociologice, director, titlul științific, doctor, facultatea științe politice, profesorul dar, așa, domenii de interes științific, de asemenea, științe politice, diplomație, relații internaționale, securitate națională, europeană. Lista lucrărilor sunt indiscutabile și impecabile, corespund tuturor rigorilor. Și 5, care va fi întotdeauna primul și ultimul, domnul Vecislav Manolache, doctor habilitat în științe pedagogice, profesor universitar, Universitatea de Stat de Educație Fizică și Sport, funcția de ținută rector al Universității de Stat și de Educație Fizică și Sport, domeniul de interes științific, elaborarea linii teoretice și metodice și pregătirii lotului de judo feminin, stimularea activității de cercetare și promovarea judoului feminin în comisiile științifice la nivel național și internațional. Stabilirea unor lecturi de teme de cercetare în interesul judoului feminin. Eu pot să dau domnul profesor a manifestat așa. Eu am citit lucrările domnului Saia în procesul și consultații cu doctorandul, care au un caracter filozofico-sportiv. Lista publicațiilor corespund. Și cu asta, stimați colegi, îmi permiteți să termin prezentarea competențelor profesionale a... Mulțumim. Dacă sunt întrebări, stimați colegi, stimați membri consiliului... Domnul președinte, dacă îmi permiteți, da, să zic două cuvinte. Bine. Da. Vă zic că aici este tablița de corejare a doleanțelor. Da, tot este. Sunt toate documentele, tot ce trebuie la dosar. Absolut toate avizile care astea și respectiv toate documentele care este la dosar. Da, mulțumesc. Vă zic mulțumesc. Dacă sunt întrebări referitor la dosar. Da. La dosar. Nu sunt. Bun, mulțumim. Acum, următoarea etapă la noi, autorul tezii trebuie să prezinte succint conținutul tezii după regulament să fie 30-40 de minute, dar eu cred că până la 20 de minute. Noi am citit toți autoreferatul, teza, suntem la curent, numai tezele principale. A tot ce vă regulament să vă dați. 20 de minute.
Уважаемый господин председатель, члены комиссии по защите докторской диссертации. Громче. Позвольте представить основные положения диссертационного исследования «Спортивная дипломатия». Смелее. Спортивная дипломатия как инструмент внешней политики и фактор мягкой силы, разработанная в рамках докторской школы Академии публичного управления, научный руководитель, доктор-хабилитант Валентин Дмитриев. В силу серьезных изменений, происходящих в условиях постбиполярного мира и всевозрастающей роли негосударственных акторов, государство вынуждено делегировать часть своих внешнеполитических полномочий негосударственным структурам, представляющим значимые сферы общественной жизни, в том числе большой спорт, который без преувеличения находится в центре внимания всего человечества. В этом контексте актуальность и значимость темы исследования связана с ролью большого спорта в качестве инструмента внешней политики, обозначенном в диссертации понятием спортивной дипломатии. Данное измерение определяется тем фактом, что исследуемый феномен играет все более существенную роль в международных межгосударственных отношениях, не только как фактор мягкой силы, но и является существенным элементом информационно-идеологической борьбы. Актуальность и значимость темы диссертационного исследования обусловлена также необходимостью более глубокого понимания процесса повышения эффективности внешнеполитической деятельности государства путем использования спортивной дипломатии как составной части публичной дипломатии, ее диалектической связи с политикой мягкой силы, как фактора формирования положительного имиджа страны. Следует отметить, что в Республике Молдова действия по целенаправленному исследованию феномена спортивной дипломатии как инструмента внешней политики и фактора мягкой силы предпринимается впервые. Касательно степени разработанности темы диссертации, изначально отметить, что понятие спортивной дипломатии является относительно малоисследованным. В этой связи автор посчитал необходимым изучение и ведение научно-исследовательский оборот, кроме отдельных концептуальных положений и выводов, изложенных в литературе по теме исследований, различных теоретических и методологических разработок. Другими словами, анализируемая литература, составляющая историко-нарративную и теоретическую основу исследования, относящаяся к вопросам истории и теории политики в области спорта, теории международных отношений, социологии, теории практики дипломатии, рассматривается через призму междисциплинарного, межтеоретического подхода и их оптимального использования для более эффективного раскрытия темы исследования. Основная гипотеза, выдвинутая автором в рамках исследования, состоит в том, что спортивная дипломатия является действенным инструментом внешней политики государства, реализации его интересов на международной арене, а также эффективным средством мягкой силы при условии постоянного развития спорта в целом и большого спорта в особенности, а также его успехов в рамках международных спортивных мероприятий. Цель диссертационного исследования заключается в анализе роли и значения спортивной дипломатии, механизмов ее применения в реализации внешней политики государства, защите его национальных интересов, формирование положительного имиджа страны на международной арене. Достижение данной цели обуславливает необходимость решения следующих задач. Анализа научной литературы, рассматривающей диалектическую взаимосвязь спорта, политики и дипломатии, а также историческое развитие политологического дискурса относительно спортивной дипломатии как инструмента внешней политики. Раскрытие анализа теоретико-методологических подходов к изучению диссертационной темы исследования. Исследование политико-дипломатического потенциала спорта, в частности теории и практики взаимосвязи спорта и политики. Изучение феномена проявления спортивной дипломатии как инструмента внешней политики и в этой связи системного анализа взаимосвязи внешней политики, классической дипломатии, публичной дипломатии, спортивной дипломатии и мягкой силы. Рассмотрение спортивной дипломатии как средство реализации мягкой силы, профилактики межгосударственных конфликтов. Анализа молдавского спорта в качестве политико-дипломатического инструмента формирования образа страны на международной арене. Для научного аргументирования основной гипотезы, выдвинутой автором в рамках исследования, а также достижение научной цели решения вытекающих из этого задач, автор разработал своеобразную адаптированную теоретико-методологическую основу для данного исследования. Подчеркнем, что спорт больших достижений, в этом смысле спортивная дипломатия, как инструмент внешней политики, действительно в то же время объяснимо близки к природе международных отношений, которые, как известно, базируются на национальных интересах и классической дипломатии. Дело в том, что спорт, как значимое социальное явление, проявляет себя в качестве бескомпромиссной борьбы. Борьбы всех против всех, но только в период между войнами и не на поле боя, а на стадионах и спортивных залах. В этой связи парадигма политического реализма лучше других, на наш взгляд, подходит для понимания и исследования данной темы. Некоторые представители данной теоретической школы, такие как Арон, Ухас, анализируя международные отношения, прямо обращаются к спорту, приводя его в качестве метафоры или аналогии своих исследований. Теоретико-методологическая основа исследуемой темы
включает также либеральный подход, позволяющий рассматривать спорт в целом и его значимую структуру управления как актора в современных международных отношениях, являющимся в то же время инструментами внешней политики государства, а также важным фактором реализации мягкой силы. Особое значение в этом плане принадлежит теоретическим разработкам Джозефа Роберта Кахина, Пьера Бурдье, Александра Вилла. Вышеизложенное является своеобразной системой методологических координат, позволяющих более выверенно использовать разнообразные методы и способы подхода к процессе исследования. Относительно научной новизны и оригинальности диссертационной работы отметим, что в данном исследовании впервые в Республике Молдова комплексно с политологической точки зрения анализируется феномен спортивной дипломатии в качестве инструмента внешней политики и важного фактора мягкой силы. На основе анализа множества фактов и социально-исторических процессов автор аргументированно, что большой спорт всегда вовлекался государством в своей внешней политической деятельности в качестве действенного инструмента международных отношений, эффективного средства формирования его позитивного имиджа на мировой арене, а также определенного пространства его безопасности, которое формируется в том числе изначальным предназначением Олимпийских игр, позже чемпионатов мира, призванных устанавливать дружественные отношения между государствами. По поводу теоретического значения и практической значимости исследования следует отметить, что оно базируется на достаточно солидную теоретическую базу, которую мы рассматриваем с точки зрения триединого подхода – теории политики, теории международных отношений, теории дипломатии и мягкой силы. Кроме того, сама работа является, на наш взгляд, самодостаточной теоретической разработкой в плане своеобразного онаучивания спортивной дипломатии, ее значения в межгосударственных международных отношениях. Данное диссертационное исследование вполне может служить в качестве теоретического ориентира для других предметов исследования относительно роли спорта в международных отношениях, а также базисом для разработки университетского курса для специальностей политических наук или международных отношений, или библиографической основой, с которых могут стать в том числе 14 опубликованных статей по представленной теме исследования. Касательно содержания диссертационного исследования, отметим, что в первой главе «Анализ научной литературы и теоретико-методологической основы темы исследования» содержится анализ современного научного дискурса, а также теоретико-методологические подходы по теме исследования. Таким образом, в первом параграфе раздела «Диалектическая взаимосвязь спорта, политики и дипломатии в современном научном дискурсе» проанализирована научная работа, составляющая эмпирическую и общетеоретическую основу исследования, которые конвенционально можно разделить на две основные группы. Первую составляет публикация общетеоретического или теоретика когнитивного порядка, вторая касается теории практики дипломатии и ее разновидностей, третья отражает теоретико-методологический аспект и общий анализ исследований. В порядке уточнения отметим, что относительно предмета исследования, анализированная литература, составляющая теоретическую основу аналитического процесса и относящаяся к вопросам истории и теории паралитики, международных отношений, социологии, дипломатии и спорта, рассматривается через призму междисциплинарного подхода. Спорт в данном контексте анализируется с точки зрения его социально-политических функций, а также его места и роли в системе международных отношений. Следующий блок анализируемой научной литературы касается напрямую ключевых составляющих тем исследований. Спорт, дипломатия и ее разновидности, публичная, соответственно, спортивная дипломатия, спорт и политика, спорт как инструмент внешней политики и фактор мягкой силы. В этом смысле анализируемые источники рассматривались соответственно с такими направлениями, как спортивная дипломатия как разновидность публичной дипломатии, спорт как инструмент решения внешнеполитических проблем и спортивная дипломатия как фактор мягкой силы. Во втором параграфе теоретико-методологических подходов к исследованию спортивной дипломатии как инструмент внешней политики была проанализирована теоретическая основа исследования с точки зрения триединого подхода – теории международных отношений, теории дипломатии и теории мягкой силы. Все три измерения, каждое из которых в практическом плане проявляет себя согласно своим сущностным характеристикам, в совокупности представляют своеобразную виртуальную международную среду как социального явления, которое, в свою очередь, проявляет себя в качестве средства или инструмента достижения важных целей, связанных с внешнеполитическими интересами государства, его безопасности и позитивного имиджа на международных. Учитывая теоретическое измерение темы исследования, а также используя различные методы, способы и определенную стратегию анализа, автор руководствовался основополагающим ключом выбрать и использовать методы исследования, исходя из их эффективности в процессе раскрытия того или иного вопроса относительно принадлежности теории или методологии той или иной научной парадигме, автор остается неправильным. Во второй главе «Политическое измерение спорта. Его дипломатический потенциал» рассматривается взаимосвязь спорта и политики, раскрывается потенциал спортивной дипломатии как инструмент внешней политики и защиты национальных интересов. В первом параграфе «Взаимосвязь спорта и политики. Теория и практика процесса» автор подтверждает, что общеизвестный олимпийский лозунг «Спорт не политика»
скорее всего, отражает определенные усилия международных спортивных организаций, в первую очередь Международного олимпийского комитета, по сохранению исторических традиций, отдаленности спорта от политики как символ мира и сотрудничества между народами. С другой стороны, информационное поле, которое все больше расширяется за счет новых технологий, средств коммуникации, более или менее прибывает к массовому сознанию правомерность существования жесткой связки между спортом больших достижений и государственной политикой. И распространяя материалы, содержащие случаи международных политических скандалов в рамках подготовки и проведения крупных международных соревнований. Утверждение спорта и политика несовместимы, опровергается не только практикой международного спорта, его отношениями с государством, но прямо отрицается с теоретической точки зрения. В этом контексте Линкольн Эллисон еще в 1986 году, детально деконструируя данное понятие, обозначил его как миф об автономии. Причем соответствующих теоретических и эмпирических подходов было продемонстрировано, что политика и государство очень чувствительны к различным возможностям воспроизводить себя, прикреплять свою самость в условиях острой политической конкуренции. Причем использование любых крупномасштабных и мировых мероприятий, какими в частности являются Олимпийские игры и чемпионаты мира. В этом смысле все мировые спортивные события и политика государств взаимосвязаны самым естественным образом. Во втором параграфе спортивная дипломатия как инструмент внешней политики государства подвергается подробному анализу феномен спортивной дипломатии, как предмет исследования, ее проявление в качестве инструмента внешней политики, причем системного анализа взаимоотношений между внешней политикой, классической дипломатией, публичной дипломатией, спортивной дипломатией и мягкой силой. В этом контексте представляется важным не только смысловая преемственность между этими понятиями, но и функциональный аспект взаимосвязи и взаимозависимости между ними. Кроме того, учитывая тот факт, что спорт является выражением сути сложно сконструированных общественных отношений, автором была определена степень его присутствия в этих понятиях и его роль в определении функции. В данном подразделе утверждается, что диалектика взаимосвязи спорта и политики и дипломатии – это своеобразный гибрид, возникший в результате паскудной политизации спорта и приобретения им определенных дипломатических функций. Исходя из этого положения, также исторического пути развития большого спорта, автор определяет некоторые основные функции дипломатии, такие как функция инструмента внешней политики и публичной дипломатии, функция консолидации народа и государственных функций, функция формирования позитивного образа государства, функция формирования своеобразных международных площадок в рамках чемпионатов мира и Олимпийских игр для неформальных встреч и переговоров руководителей государств и правительств, функция защиты государственных интересов, а также переговорная и представительская функция, защиты прав и интересов спортсменов, аккредитованных спортивных формированиях за рубежом. Третья глава «Спорт и спортивная дипломатия как фактор формирования образа страны и реализации мягкой силы» содержит анализ спортивной дипломатии как инструмента мягкой силы от общего к частному. В первом параграфе данного раздела «Спортивная дипломатия как инструмент мягкой силы современных государств» спорт как политический инструмент или инструмент внешней политики воспринимается так же естественно, как и дипломатический инструмент или инструмент публичной дипломатии мягкой силы. Каждая из этих коннотаций значение спорта неизменно. Меняется только его функция, которая определяется самой коннотацией. Спорт как инструмент мягкой силы, естественно, вписывается в политику ряда других инструментов, используемых для ее реализации. К этим основным инструментам, по мнению профессора Чиевич, следует отнести публичную дипломатию, образование, информационные потоки. В этом контексте автор утверждает, что при наличии подобных характеристик спорт и мягкая сила могут быть восприняты как естественное средство создания и улучшения межгосударственной мировой арены, которые являются по большому счету эффективными инструментами маркетинга или брендинга с рекламированием страны в глобальном масштабе, добиваясь рекордно сжатых сроки феноменальных результатов, учитывая при этом сложную специфику самого объекта. Таким образом, большой спорт и все, что с ним связано, ведение переговоров, заключение соглашений и договоров о проведении международных спортивных мероприятий, достижение спортивных успехов, формирование образа страны в мире, в том числе брендингом великих спортсменов, плюс информационное сопровождение всего этого процесса, укладывается в понятие спортивной дипломатии, которое, в свою очередь, является комплексным инструментом реализации мягкой силы, с помощью которого правительство раскрывает лучшие стороны страны, народа и его национальных характеристик. Во втором параграфе «Молдавский спорт как политика дипломатического инструмента формирования образа страны на международной арене» были проанализированы основные этапы события процесса становления большого спорта в Республике Молдова, а вместе с ним международных спортивных отношений, имплицитно спортивной дипломатии. Для Республики Молдова большой спорт изначально после принятия декларации о суверенитете стал своеобразным средством медиатизации нового государства на мировой арене. После создания Национального олимпийского комитета Республики Молдова были приняты ряд нормативных и концептуальных документов, содействующих процессу институциализации нормальному функционированию спорта в целом и большого спорта в особенности. Не только формально, но и на практике молдавский спорт, имея необходимый потенциал и все внешние труды, постепенно начал играть роль инструмента внешней политики.
и, будучи частью публичной дипломатии республики, то стал своеобразным сподвижником в процессе реализации мягкой силы страны. Практика, тем не менее, показывает, что за отсутствие должного внимания со стороны государства, а также некоторых законодательных перекосов, большой спорт на сегодняшний день не стал эффективным инструментом публичной дипломатии в создании имиджа республики Молдова за рубежом и мягкой силы в области спорта. Каждый в главе в рамках этих параграфов были изложены выводы по разделам. Кроме того, в работе изложены общие выводы и рекомендации, которые, с вашего позволения, кратко изложим в следующем порядке. В процессе исследования мы пришли к однозначному выводу, что без серьезного анализа и понимания общетеоретических парадигм, относящихся к международным отношениям, а также теории практики дипломатии, был бы невозможен анализ диалектической взаимосвязи между спортом и политикой государства. Анализируем источники, составляющие своеобразную аналитическую матрицу тем исследований, которую автор дополняет отдельными более специализированными теоретико-методологическими подходами, нашедшими свое отражение в отдельных монографических исследованиях и научных статьях, в том числе работ Пьера Бурдье, Александра Вента, Джозефа Ная. Учитывая международный характер спорта, высших достижений, а также его зрелищность и способность привлечь внимание сотни миллионов людей одновременно, он, безусловно, является существенным фактором внешней политики государства и международно-политических отношений. Как и в теории международных отношений, в исследовании спортивной дипломатии как инструмента внешней политики также наблюдается схожая научная преемственность между разработками западных и постсоветских ученых. Проявляется своеобразный трансфер мотивации, технологий, анализа взаимодействия спорта и государства в реализации своих внешнеполитических целей, программ и проектов. В рамках системного подхода к анализу предмета исследования мы пришли к убеждению, что, с одной стороны, спорт подвергается сильному политическому влиянию со стороны государства, а в определенных периодах, связанных с проведением крупных спортивных международных мероприятий, с жестким политическим давлением со стороны спортивных держав и разного рода международных организаций. С другой стороны, он сам является частью политического процесса в качестве инструмента внешней политики, главным образом внутренней политики. Учитывая тот факт, что политика характеризуется в том числе двумя главными измерениями, властью, влиянием, все значимые социальные факторы, в том числе спорт, становятся частью данной власти и данного влияния, и в результате частью политической борьбы, со всеми вытекающими результатами, в том числе негативными. Учитывая непреложный факт политической и идеологической борьбы в области спорта, государство предпринимает ряд мер по снижению интенсивности данного явления, в том числе путем использования возможностей большого спорта в качестве фактора мягкой силы. В этой связи автор подчеркивает неосознанную до конца необходимость использования спорта как инструмент консолидации общества, продвижения достойного образа страны на международной арене. Общие рекомендации изложены в 8 пунктах и касаются конкретных предложений по использованию национальных ресурсов в рамках организации мировых спортивных мероприятий, составлению долгосрочных и краткосрочных программ развития спорта, ответственности государства за развитие спорта больших достижений, организации брендинга большого спорта и участие последнего в формировании положительного имиджа страны, повышение эффективности спортивной дипломатии как фактора мягкой силы, реализуемой в Республике Молдова, реализация ряда институциональных реформ по усилению эффективности управления большим спортом в Республике Молдова. Основные тезисы данного научного исследования, а также выводы и предложения являются авторскими. Нашли свое отражение в 12 научных статьях и выступлениях в ряде национальных и международных журналов и научно-практических конференций. Отметим, что одна из статей автора «Спорт и политика» или «Антидипломатия в спорте. Историческая ретроспектива Олимпийских игр» была включена в библиографическую базу Всемирной Олимпийской библиотеки. Спасибо за внимание. Спасибо. Поговорим вам. Вопросы, пожалуйста. Если есть вопросы, и не обязательно только члены комиссии, но и присутствующие гражданское общество, если есть вопросы. Пожалуйста, господин профессор Анулаки. Меня интересует, вот вы ваши работы анализировали все. Спортсмены, сколько олимпийских чемпионов республики могут? Вы имеете, извините, господин профессор, имеете право отметить себе вопросы, подумать или сразу ответить. Но я считаю, что мы должны отметить, да, потом ответить, пока научный руководитель будет говорить. Да. Вы подготовьте, я так считаю, а вы как считаете? Могу сразу. Ну давайте, есть два метода. Два смысла. Спасибо большое за вопрос. Тут
есть определенная сложность в подсчете, потому что был период, ну, когда... вместе с Советским Союзом. Да, Молдова там... входила частью советской большой страны, и тогда был довольно распространен такое явление, как движение спортсменов по стране, да. Кстати, там первый призер Олимпиады, да, Хасанов Анас Гусман, да, он сам по себе был из Казахстана. Ну, так получилось, что в армии его заметили на Украине. Здесь, был Одесский округ. И потом да, выступал уже за нас. Если перечислить, то это Николай Журавский, олимпийский чемпион по гребле. Это Олег Крецу, паралимпийский чемпион наш, да. Ну, Олег Крецу не замолдавил. Да, Олег Крецу не замолдавил, но я же говорю, что есть определенная сложность. Да. Сам по себе он молдаванин, но выступил за Россию. Если говорить о тех спортсменах, которые именно за Молдавию числились, то это, когда можно их перечислить, это Игорь Добровольский, Николай Журавский, была еще такая у нас гимнастка, как Стелла, да? Стелла Захарова. Стелла Захарова, да. Ну, можно как бы и здесь учесть. Гандболист Гарпишин. Вот такой. Вот это олимпийский чемпион. Маркус. Водное поле. Сергей Маркус. Да, ну это в командном виде спорта среди матчей. В честь имени. Валентина Попова. Да, Валентина Попова. Александрова Яра. Да, да. Попова, ты же из Тираспа. Да, из Тираспа, да, вот, из Причарка. На берегу Бендера, там, наверное, да. Да. Юрий Филатов еще, если так да. говорить, то по гребле из Дубасара. Да, да, вот эти, которые ехали гребцы, маленькие, да, тоже стали за Россию. Ну, были воспитаны. Тот же Гарпишин, ну, в 92-м в объединенной команде выступал, как числе за Молдавию, уже на следующих олимпийских, стал олимпийским чемпионом. И еще России. Один вопрос. Вот, пожалуйста, пожалуйста. Вот как вы считаете, клуб, Тираспольский клуб, какую политическую лепку, или как сказать, политическую, именно политическую, может, принес стране, или авторитет, или этот самый, вот со всеми матчами, которые они выиграли? У Реала, у этого самого. Спасибо за вопрос. Мне довелось ему присутствовать на данных матчах. И на мой взгляд, это был яркий пример спортивной дипломатии в жизни. Почему? Потому что с собой берегов Днестра люди болели в едином порыве. И в данном случае можно говорить, что болельщики являлись теми первыми дипломатами, которые присутствовали на поле. И сам факт этого соревнования и победы этой команды что сыграл большую роль в объединении гражданского общества двух берегов. То есть не было разделения, а выступала одна молдавская команда на международной арене. Ну и, безусловно, учитывая финансовые возможности нашей республики, там зарплаты игроков около 20 миллионов, и Реала, к примеру, там около 800 миллионов, победа данной команды просто привлекла буквально весь мир к этой команде и к республике Молдова. На политическую вот эту... Составляющую. Нет, ну, все нормально. Еще один вопрос еще. Скажите, пожалуйста, вот когда проводятся Олимпийские игры, если у вас есть такая статистика, сколько людей смотрит Олимпийские игры во время проведения Олимпийских игр? Да, мы приводили некоторые данные в работе. Ведется подсчет телевизионных включений. Ну, к примеру, можно сказать, вот Олимпийские игры, которые происходили в России, там насчитывают миллиарды включений. То есть, это миллиарды? Это людей, которые следят за этим. Я знаю другую цифру, я знаю 6 миллиардов. Ну вот, например, 8,5, там, да. Чемпионат мира по футболу в России посмотрело 3,5 миллиарда. Такая статистика. Да. Олимпийские игры соотносятся где-то с этим. Спасибо. У меня тоже есть пару вопросов. Вадим председатель. Пожалуйста. Первый теоретический. Вы говорили о политическом реализме, работе Уолферса, ООНа,
о либерализме работы Найя Кёхейна под составляющие конструктивизма спортивной дипломатии. Работа Вента, Александр Вент. В чем заключается? Такие исследователи, как Александр Вент и Пьер Бурдьо, это направления, которые исследовали международных актеров в пространственном плане, можно так если выразить. Речь идет о том, что международные акторы формируют транснациональные пространства, которые являются по тому же Джозу Найю элементами, которые обладают привлекательностью и концентрируют на себе определенные потоки. Если мы говорим в контексте спортивной дипломатии, то здесь именно спорт и все его международные структуры являются по своей сути также транснациональными, формируют спорт по себе, является тем зрелищем, которое привлекает большое количество людей и большое внимание к себе, по своей сути. И фактически формирование идет транснациональных пространств, привлекание внимания, и таким образом, используя вот этот пространственный подход, можно утверждать, что спорт на сегодняшний день является эффективным инструментом. Социальная составляющая. Да. Хорошо. Второй вопрос. FIFA, FIRA, IBU являются международными акторами, субъектами? На мой взгляд, они, безусловно, являются международными акторами. С точки зрения, если мы теорию либерализма будем рассматривать, то именно они в сегодняшний день играют существенную роль в международных отношениях. Хорошо. И последнее такое уточнение. Вы напишите о сотрудничестве, которое приводит спортивная дипломатия, политика спортивная. А были ли в истории международных отношений, межгосударственных отношений, когда футбольный матч способствовал возникновению полномасштабной войны между двумя государствами? Как пример можно привести, футбольный матч привел к довольно напряженной ситуации в Республике Молдова, когда встречались две команды в рамках Кубка, и играл гимн Республики Молдова, а команда с левого берега начала свистывать это, и затем Федерация футбола Молдовы осудила данное явление и вынесла большой для нашего региона штраф 16 тысяч евро этой команде, что являлось негативным фактором. Но это не межгосударственное, это внутреннее. Внутреннее есть повсюду. В Советском Союзе, когда играл «Спартак» с «Динамо» Киев, в Румынии «Стяло» «Динамо» и так далее. Да. Да, был такой случай в истории межгосударственных отношений. В 1972 году между Сальвадором и Гондурасом возникла война, которая продолжалась где-то две недели из-за спортивного футбольного результата. Спасибо, господин профессор. Пожалуйста, еще вопросы. Да, все члены и присутствующие тоже имеют право, это публичная защита. Господин Попов, вот в этом контексте. У вас в диссертации там есть синтез Олимпийских игр, вот как бы, и этот синтез характеризует не только арену спортивной борьбы, но и арену, скажем, идеологической борьбы между странами. Вот, на ваш взгляд, что лежит в основу вот такого противостояния не только спортивного, но и психоидеологического? Почему так происходит, что каждая Олимпиада обязательно она сопровождается атаками на организатора Олимпиады или на тех стран, которые, скажем, поддерживают организатора?
мой взгляд, эти два явления, они не противоречат, а скорее являются целью любого государства. С одной стороны, использовать спорт как фактор мягкой силы в свою пользу, а с другой стороны, предпринять ряд мер, чтобы противника или противоположную сторону обесценить его усилия по этому направлению. Поэтому еще с периода холодной войны мы видели, когда было два противоположных блока, они всячески пытались, с одной стороны, показать всему миру силу своего спорта и нивелировать те достижения, которые достигали оппоненты, говоря, что там они занимаются в нечеловеческих условиях, эксплуатируют детей и так далее, и так далее. В своей повестке дня, в своих странах. Используя эти факторы. Кроме того, мы можем сказать, что спорт по своей сути является агональным явлением. Да? И он крепко укоренен в сущности самого человека, его самосознании. И также является предметом мотивированного человека, который стремится доминировать и властвовать, преобразуя мир в более безопасную для себя среду. Таким образом, эти два явления укоренены в самой сути человеческого самосознания и как факт выходят наружу и проявляются уже в государственных масштабах. А как Ода де Кубертена, его, как говорится, он был, вообще он осознавал, что это, что предстоит не только спортивные, как говорится, соревнования, но и противостояние, политическое противостояние между странами. Вот. Ну, как бы его вода сильно противоречит реалиям. Да, безусловно, тут есть и противоречие в воде, в чем оно заключается. С одной стороны, в девятой воде он заключает спорт и мир, говорит, и говорит о том, что спорт призван устанавливать дружественные отношения между народами, учить разноплеменную молодежь, уважать друг друга. Но все это является политическими целями. И в этом смысле говорить, что спорт вне политики или спорт далек от политики, не приходится. То есть нельзя добиваться политических целей и при этом говорить, что ты в стороне от политики. И это вызывает само по себе ситуацию, когда возникает противодействие на действия твоей страны другими странами в международной среде. Если играет ген, это уже политика. Это уже. Не в политике. Да, да, пожалуйста, пожалуйста, вот вопрос еще, пожалуйста. Очень интересная тема. Я бы хотела, чтобы в общих чертах охарактеризовали новизну вашего исследования. Как мы отметили, инструмент спорт как инструмент внешней политики, фактор мягкой силы. Это исследование впервые принимается по данной теме в Республике Молдова, поэтому оно является пробой пера в нашей стране. На международном уровне, где-то на Западе, уже с 2000-х годов на постсоветском пространстве начали заниматься этой темой. Данная тема является малоисследованной, поэтому, в частности, в нашей теме мы применили междисциплинарный подход, взяли часть методов с параллельных дисциплин. Так что сам факт того, что это первая работа по данной теме в нашей стране, говорит о том, что она актуальна. Кроме того, можно отметить, что влияние большого спорта на международные отношения растет из года в год. Спорт является тем привлекательным зрелищем, которое притягивает сотни миллионов, иногда тысячи, миллиарды людей к просмотру спортивных событий. Поэтому значимость исследования данной темы, она то, что актуальна, она архиактуальна на сегодняшний день. Правильно, правильно. Есть еще вопрос? У меня есть. Достаточно. У меня есть один вопрос. Какова взаимосвязь между спортивной дипломатией и публичной дипломатией? Упомянули в работе. Так, спасибо за вопрос. Если мы проанализируем два этих понятия, мы можем прийти к выводу о том, что значение спорта как инструмента внешней политики является объектом исследования как публичной, так и спортивной дипломатии. Кроме того, практически во всех исследованиях
по проблематике спортивной дипломатии и публичной дипломатии отмечается, что эти два явления являются средствами достижения внешнеполитических целей государства и также важным фактором мягкой силы. Ну и кроме того, можно отметить, что оба эти понятия, спортивная дипломатия и публичная дипломатия, призваны решать кардинальные проблемы международной политики, связанные с национальной безопасностью, улучшение имиджа за рубежом, защита национальных интересов. А есть и фактор жесткой силы? Есть такой? В любой стране можно международные отношения разделить, да, на soft power, hard power и так называемая умная сила. Джозеф Най говорит о том, что наиболее приемлемый вариант – это когда государство смешивает и в одинаковом роли использует hard power и soft power. Спасибо. Господин председатель, да. Если позволите на галерке задать вопрос. Пожалуйста, пожалуйста. Здравствуйте. Спасибо. Уважаемый Антон, вы рассматриваете спорт как дипломатию. Дипломатия имеет свои инструменты. А какие инструменты в данном случае использует спорт как дипломатию? Да, отвечая на ваш вопрос, можно привести слова Артема Боброва, который заявил о том, что... Громче говорите, чтобы... Артема Боброва, который заявил о том, что сам факт проведения крупного соревнования уже является по себе крупным дипломатическим событием и значимым социальным явлением. Кроме того, можем говорить о том, что... спортивная дипломатия выполняет такие функции, как инструменты внешней политики, факторы мягкой силы, формирование площадок для проведения переговоров, консолидация гражданского общества вокруг спорта, защита национальных интересов, переговорную функцию, представительскую функцию, плюс защита интересов и прав спортсменов, аккредитованных в иностранных организациях. Спасибо, спасибо. Я удовлетворен. Спасибо. Переходим к следующему. Больше вопросов нет, я понял, к следующему этапу. Несколько слов на регламент, несколько слов научного руководителя. Не о качестве работы, но как работали вместе с Савченко. Да. Уважаемый председатель докторальной комиссии, уважаемые члены комиссии, уважаемые гости, я хочу сказать про Попова Антона как автора диссертации. Естественно, не по содержанию. Вот если вы заметили, вот Константин Андреевич, председатель комиссии, говорит, он переживает. Но это мало заметно. Это спортивная закалка, когда ты сильно переживаешь, вот, но не показываешь, потому что доминантой становится борьба и победа. Вот в этом смысле я тоже обратил внимание, как он переживает, я это не вижу. Но, тем не менее, это мероприятие бывает один раз в жизни, и я думаю, что в этом соревновании, в этом огоне, как сказал у нас докторант, он одержит свою личную, ну и общественную, безусловно, победу. Что я хочу сказать? Во-первых, докторант – это человек, который сформировался с точки зрения профессионального интегрального. Это интегральное формирование человека, который вышел на докторскую диссертацию. Что я имею в виду? Он закончил международные отношения, первый цикл. Потом взял второй цикл по политическим наукам. И естественно, что он здесь, как говорится, учитывая тот факт, что он еще и спортсмен, не просто... То есть он мастер спорта международного класса,
Вот все эти ручейки познания и опыта, они сошлись в сотворении вот данной работы. Вот. Это первое. Второе. Как мне работать? Наверное, мне с ним легко, а ему со мной трудно. Почему? Потому что у меня школа такая. Антон Григорьевич Мараев, земля ему пухом, был моим руководителем. И, безусловно, когда руководитель, ну как руководитель с тобой работает, так и ты уже, став руководителем, работаешь со своим лекторатом. Я, по сути дела, каждый день, вот Константин Андреевич знает Антона Григорьевича Мараря, вечная ему, так сказать, память, он вызывал меня минимум один раз в два дня, а то не каждый день. И мы работали, он не давал мне спуску, мне было очень сложно. Мы работали по результатам дня работы. Это очень трудно было. Очень трудно, потому что ему хотелось сделать как лучше, но он не давал разворота. Не давал. Но тем не менее, так работа, вот та первая еще была закончена, по сути дела, за полтора года. Досрочно. Вот. Я с Антоном, учитывая, что он в Бендере, я с Антоном вот в этом стиле работали, но, безусловно, интенсивность встреч, она невысокая была, но очень часто. Он должен был приехать за 60 километров, он приезжал, мы работали. Но главное, что я хочу сказать, он никогда не нервничал. Это опять закалка спортсмена. Потому что вот эта высота, ее нужно взять. Поэтому я вот наблюдал, как педагог, его реакции. Иногда это было интенсивно, что тут говорить. Вот. К чему я веду? Еще к одному вопросу. Просто он тянул тему на героический спорт. И у него очень много материала. Очень много. Он сформировался в семье спортсменов, он сформировался среди книг о спорте. Вот. Но я его тянул к теории. Ну, тянул к теории, и здесь была сложность. Вот. Так, он писал как спортсмен и начинающий политолог. Я как бы хотел его привести к созданию вот этого теоретического базиса. И этот симбиоз, мне кажется, в какой-то мере получился. Ну, что сказать еще? Дай Бог, чтобы у нас были такие выпускники, такие докторанты. Почему? Потому что это рабочие люди. Это рабочие люди. Вот я помню, я его ругал, когда был студентом, что наши отношения, это самое. Я его ругал, что он на соревнования срывается и вот. Вот. Я ругал Ивана Ивановича Курдова, что он, говорю, мне не надо спортсменов, но мне нужно, чтобы он закончил хорошо, потому что он был, не знаю, почти отличником даже, он очень хорошо учился. Но видите, как жизнь вот сомкнула знания, теоретические знания в области международных отношений и со спортивной карьеры. Так что вот я только вот такие слова могу сказать об Антоне Попове, автора данной диссертации. Спасибо. Слишком перегнул. Ну, он так, сейчас регламент по соответствии с регламентом. Антон, сейчас. Во время предзащиты, или превентив, так? По регламенту мы должны. Были высказаны несколько замечаний, некоторые замечания, которые скажет Антон, как он учитывал. Вот здесь есть то, что ты сделал. Да. Кратко, очень кратко. Время должно оперативно работать. Кратко, Антон. Действительно, в ходе подготовки
громче. Действительно, было высказано ряд замечаний, которые мы учили в своей работе. Так, Людмила Рожко говорила о том, что нужно усилить положение такое, как спорт-инструмент внешней политики, как дипломатический инструмент. Данное пожелание. У меня вопрос. Те замечания, которые были сделаны, вы учитывали? Да, учитывали. Ну, вот все. Да, зачем мы будем... Если что-то не учитывали... Да, не учитывали, можно сказать. Но вы учитывали. Почему? Да. Есть ваша позиция. Да. Не согласна, вы говорите, что вот да, я согласен. Согласен. Да, было учитывали ряд замечаний, которые мы учили в нашей работе. Пожалуйста, садитесь. Следующий этап у нас референты. Официальные референты выступают. Да, я в принципе. Референт господин Манулаки, ректор Института физкультуры. Стимати домнули президенте, я вас вовесь калиним баромен. Да. Стимати домнули президенте, стимати комиссии, стимати конткоторщинці, як лаборант. В первую очередь, вам мулцумеск масивитата комиссии. Бял, чинива, но не шла в верном момент. Ну, я тебе вровняю. Я тебе вам мулцумеск, что я примитил сатисфакции, когда нам читит теза, теза фарт интересанта. Noi, în viața de toate zile, mai ales sportive, la toate competițiile, ne întâlnim cu aceste evenimente și cu aceste procese politice. Și tot timpul spuneam că sportul e diplomatul principal a țării, Republicii Moldova, în care noi putem să fim recunoscuți de partea de hotarele ei. Și într-adevăr așa este. Deci eu am scris referența, dacă permiteți să-i dau citire, să nu mă opresc pe... Actualitatea lucrării este indiscutabilă, dat fiind că este orientată spre perfecționarea ulterioară a sistemului relațiilor internaționale. Autorul a ales absolut just instrument de reglementare a relațiilor politice, locale și internaționale prin intermediul sportului. Sportul olimpic, mișcarea olimpică, sunt evenimente deosebit de populare, care au cuprins toate continentele și țările, devenind într-o anumită măsură un fenomen al vieții comunității mondiale. În mișcarea olimpică, componentele sportive, asanative și educative, sunt combinate organic cu relațiile sociale, economice și politice. Sportul a devenit o arenă a cooperării efective și a coexistenței pașnice între țări și popoare. A depășit contradicțiile sociale, rasiale și religioase, și o demonstrare a respectului față de aspectele istorice, culturale, ale vieții membrilor sistemului sportiv olimpic. Evident, o importanță și o popularitate atât de mare a mișcării olimpice, al meciurilor de fotbal, au prefăcut componenta sportivă într-o sferă de identificare cu eficacitatea orânduirii social-politice a diferitor țări, care formează sistemele identității, unității și conștiinței naționale, ce determină rolul determinant al populației unei țări în viața comunității mondiale. De aceea, intenția autorului de a completa această lacună, de a sublinia conștientizarea importanței diplomației sportive ca instrument al politicii externe și ca factor al forței ușoare, trebuie considerată oportună și actuală. Problema pe care o pune autorul în lucrarea sa permite nu numai a formaliza baza teoretică și metodologică a diplomației sportive, ci și a aduce o contribuție valoroasă în teoria generală a politicii, în teoria relațiilor internaționale și în teoria diplomației. Structura tezei corespunde tuturor cerințelor și constă din introducere, trei capitole, concluzii generale și recomandări practice. Indicatorul bibliografic cuprinde 324 de surse ale autorilor din țară și de peste hotare. Introducerea prezintă unele idei conceptuale referitor la cercetarea, actualitatea, scopul, sarcinile, metodele la nivelul propriilor cercetări și ele sunt formulate corect.
În continuare, autorul prezintă potențialul metodei universale de cunoaștere, realizat pe calea implementării metodelor științifice generale și particulare, precum abordarea de sistem și structură funcțională, metoda retrospectivă și logică. În capitolul 3, autorul a întreprins o analiză minuțioasă a problemei conform datelor din literatura de specialitate. Ca rezultat, au fost evidențiate unele concluzii teoretico-pragmatice ale specialiștilor cu renume în domeniul istoriei și teoriei diplomației și tratativilor internaționale. Toți analizează diplomația, funcțiile sale, importanța și instrumentele de realizare prin prisma asigurării intereselor naționale și a securității statului. Conceptele științifice date sunt examinate alături de ideile de unele lucrări ale autorilor. Pierre Bourdieu, James Rousseau, Nicolas Lichmann, Mirzieva, Mănâche, în care sunt profund analizate anumite aspecte ale teoriei și metodologiei de cercetare a relațiilor internaționale. Mai departe, autorul analizează literatura referindu-se direct la tema de cercetare, la categoriile și noțiunile de bază ale acestuia, corelația și influența reciprocă dintre sport și politică, diplomația sportivă, ca parte a diplomației publice, ca instrument al puterii externe a statului, diplomația sportului ca factor al forței ușoare, cea al asigurării intereselor naționale, cea al apărării securității de stat. În capitolul 2 al lucrării, autorul a dezvăluit legătura reciprocă dintre sport și politică, dintre teorie și practică diplomației sportive, ca instrument al politicii externe și a statului. Autorul ne convinge că politica de stat reprezintă un impuls în deciziile de administrare și conducere prin intermediul cărora sunt determinate mecanismele și direcții de activitate nu numai a structurilor de stat, ci și a celor nestatale, inclusiv și sportul. Luând în considerație vasta infrastructură a sportului, precum și existența structurii instituționale globale ce se ocupă de activitatea competițională în baza unor reguli standardizate, sportul de performanță anumite structuri ale sale s-au constituit ca factor de semnificativ al relațiilor internaționale, care sunt nu numai promotorii al diplomației publice și instrument al forței ușoare, ci și exponenți ai opoziției ideologiei în lume. În general, diplomația sportivă în viziunea autorului reprezintă o variantă a diplomației publice aplicată de stat în calitate de instrument al politicii externe și factor al forței ușoare, în vederea atingerii anumitor scopuri în cadrul realizărilor propriilor interese sportive și naționale. În această ordine de idei, subliniem că Jocurile Olimpice, campionatele mondiale, mai cu seamă campionatele lumii și ale europenii la fotbal sau competițiile sportive naționale și internaționale în probele de sport de prestigiu și populare, fotbalul american, basketul, crichetul, ping-pongul, etc., reprezintă realizarea forței ușoare în viața internațională. Pe lângă prezentarea statelor și popoarelor în cadrul marilor competiții internaționale, forța ușoară este legată de brandingul marilor sportivi, continuând astfel tradițiile cele mai vechi de glorificare a numilor olimpicilor greci. O mare rezonanță publică o are procesul de asigurare a ratingului și de stabilire a marilor sportivi ai tuturor timpurilor și popoarelor. Acele probe de sport care se asociază cu țările respective, de pildă, fotbal, se asociază cu Marea Britanie, Brazilia sau Spania, fotbal american sau basketul cu Statele Unite ale Americii, crichetul cu India sau Pakistanul, ping-pongul cu China, hocheiul cu Rusia sau Canada. Nu numai că fac reclamă direct sau indirect acestor țări, inclusiv în calitate de mare putere sportivă, ci și creează condiții nespus de accesibile pentru soluționarea unor probleme
intertotale foarte complicate. Trebuie menționat totuși că lupta sportivă din momentul renașterii sportului mare este însoțită și de lupta ideologică. În acest sens, forța ușoară în sport și își are și așa numită latură obscură. Multe țări încearcă să obțină cu orice preț organizarea la sine a jocurilor olimpice sau a campionatelor mondiale la fotbal sau alte campionate de prestigiu, obținând locuri de frunte în ceea ce privește medalii câștigate. Țările aplică noi procedee tehnologice de realizare a diplomației sportive și a forței ușoare. Printre acestea se numesc așa numită diplomație a stadionului. A Chinei, în ultimul timp și a Turciei, utilizarea distanței de către statul sportului în calitate de instrument al forței ușoare. Jocurile olimpice din 2012 de la Londra, prin intermediul reprezentanților marilor business, brandul teritorial, dar nu al țării, etc. După crearea Comitetului Național Olimpic Republicii Moldova, a fost adoptate un șir de documente normative și conceptuale, care au contribuit la instituționalizarea și funcționarea normală a sportului în general și a sportului de performanță în particular. Nu numai formal, ci și în realitate. Sportul moldovenesc, având potențial necesar și toate atributele exterioare, joacă rolul de instrument al politicii exterioare și fiind parte a diplomației publice a Republicii Moldova. Se descurcă într-o anumită măsură și cu rolul de tovarăș de drum în procesul realizării forței ușoare a țării. Problema științifică de bază, care a fost soluționată în lucrare de teză, a vizat diplomația sportivă ca instrument al politicii externe și ca factor de forță ușoară, în contextul asigurării interesului național și al securității statului, al formării unei imagini pozitive a țării pe arena internațională. În cercetarea științifică prezentată, pentru prima dată în Republica Moldova este analizată în un complex fenomenul diplomației sportive în calitate de instrument al politicii externe și important factor al forței ușoare, în baza analizii multiplilor factori și procese social-istorice. Autorul demonstrează în mod argumentat că sportul mare a fost întotdeauna implicat de către stat în politica sa externă, în calitate de instrument activ al relațiilor internaționale și ca mijloc eficient de formare a imaginii sale pozitive pe arena mondială, precum și al unui anumit spațiu al securității sale, care se formează inclusiv prin distanța originării a jocurilor olimpice, mai târziu a campionatelor lumii, chemați să stabilească relații de prietenie între state. Originalitatea cercetării constă în aplicarea teoriei cu caracter interdisciplinar, precum și în utilizarea unor abordări teoretice de bază al științei despre relații internaționale în înțelegerea și analiza obiectului cercetării. Teza constă în elaborarea bazei teoretico-metodologice care, în opinia noastră, poate fi utilizată în calitate de repere în cercetarea diferitor manifestări ale diplomației sportive. Valoarea lucrării constă în concluziile formulate de către autor, care au o importanță deosebită pentru politicieni și manageri ce se ocupă de dirijarea sportului de performanță, precum și pentru reprezentanții structurilor responsabile de politica externă. Rezultatele științifice au fost implementate în 12 publicații științifice, în comunicări științifice în cadrul conferințelor științifice naționale și internaționale. Luând în considerație tema cercetării, noutatea științifică, importanța practică, gradul de argumentare tezei și concluziile științifice, considerăm că lucrarea de teză, diplomația sportivă ca instrument al politicii externe și ca factor soft nove, forții ușoare, prezintă o cercetare științifică originală și desăvârșită, corespunde cerințelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetării, iar autorul lucrării, Anton Popov, merită să se confirme titlul
științific de doctor în științe politice la specialitatea 561-01, teoria, metodologia, politologie, institute și procese politice. Recenziat oficial de Slav Manolache. Vă mulțumim, domnul profesor. Oferim cuvântul următorului, da, referent, domnul profesor Jur, directorul Institutului de Științe Juridice și Politice și Cercetări Sociologice. Mulțumesc, stimate domnule președinte, stimați membri ai Comisiei de Susținere Tezei de Doctor, onorată și distinsă asistență, eu vreau să vă mărturisesc că sunt un mare amator de sport, privesc aproape toate competițiile, inclusiv sporturile de iarnă, și am avut o deosebită plăcere și un deosebit interes ca să citesc și să analizez lucrarea pretendentului la grad științific. Vreau să punctez numai asupra principalelor momente, dat fiind că mai detaliat se găsește în recenzie. Actualitatea și importanța subiectelor abordate sunt determinate de însuși originalitatea problemelor care sunt puse. Iar originalitatea se exprimă prin conexiunea trilaterală a sportului de performanță cu diplomația, politica externă și relațiile internaționale. Eu intuiesc de ce nu a fost abordat nici tangențial un subiect, dar subliniez că evenimentele care au urmat în urma actului de agresiune din Ucraina din 22 februarie 2022 din partea Federației Ruse, adică acțiunile care au fost întreprinse de federațiile sportive, de uniunile sportive și de Comitetul Olimpic Internațional, denotă și confirmă cele expuse de către doctorant în teza sa de doctorat. Și principala teză este următoarea. Sportul și politica se află într-o interconexiune organică și interdependență. Sportul și relațiile internaționale, adică sportul de performanță prin structurile specializate, competițiile sunt mai favorabile atunci când și câmpul internațional, mediul internațional este de cooperare. Subliniez că superseria la hockey într-o 1972 dintre Canada și Uniunea Sovietică, cele 8 meciuri, a fost posibilă în condițiile destinderii relațiilor internaționale începând cu 1962. Și din contra, baicotarea celor două jocuri olimpice, 80 la Moscova și 84 la Los Angeles, a fost favorabilă în contextul unui climat mai conflictual a relațiilor internaționale debutate în 1977 și continuate într-o 1979. Scopul și obiectivele au fost formulate conform exigențelor, adică a cerceta pentru a determina, iar obiectivele vizează tezele expuse în 6 paragrafe. Problema științifică importantă soluționată a fost formulată corect și concret, fiindcă include acea trilaterală, adică trei aspecte care trebuie să fie prezente regulamentar. Noutatea și originalitatea deja am subliniat-o, pentru că este o lucrare de amploare, o lucrare de anvergură, și eu sunt absolut sigur că în urma prelucrării anumitor aspecte care deja au pierdut din actualitate ca urmare a evenimentelor despre care am vorbit, adică participarea, spre exemplu, a sportivilor din Federația Rusă la Jocurile Paraolimpice, deci nu mai este actuală pentru un anumit moment, și dacă doctorandul va considera necesar, el poate ușor să publice această lucrare care va fi una de referință și va provoca destul de mare interes. Despre valoarea aplicativă care este importantă pentru factorii de decizie, dar în special pentru cei interesați de sport, nici nu putem să vorbim pentru că este incontestabil. Concluziile generale reflectă obiectivele trasate, dar se creează impresia că
la elaborarea concluziilor generale și a recomandărilor s-a folosit prea mult text, prea mult s-a explicat, mai ales recomandările trebuie să fie mai concrete și cu mai puțin, nu trebuie de explicat din nou de ce este nevoie de întreprins aceste acțiuni. Mie cel mai mult mi-a plăcut paragraful 2.1 cu retrospectiva impactului și a interconexiunii dintre politica externă, diplomație și relațiile internaționale ca un proces bidimensional cu portul de performanță. Poate ar trebui să fi fost puțin mai mult despre Republica Moldova, poate ar fi fost mai corect de a scos unele elemente mai așa mai gazetărești, dar ele au fost incluse pentru a demonstra că sportul de performanță are un impact politic și asupra opiniei publice, chiar dacă acest impact este de scurtă durată și pe urmă nu sunt consecințele lui. În baza celor expuse, consider că lucrarea corespunde tuturor exigențelor Agenției Naționale pentru Cercetare, pentru Educație și Cercetare, iar teza, dacă este să punem un calificativ, eu oscilez între foarte bine și excelent, pentru că, într-adevăr, este o lucrare foarte bună, pune în lumină probleme de teorie a relațiilor internaționale abordate cu specialitatea diplomației sportive, probleme de politică externă și probleme de diplomație. Poate uneori se creează impresia că este prea mult scris despre teoria relațiilor internaționale, dar ele își găsesc o expresie organică. Iar doctorandul merită să îi se acorde titlul științific de doctor în științe politice la specialitatea 561.01, teoria și metodologia politologiei, instituții și procese politice. Mulțumesc! Noi vă mulțumim! Noi vă mulțumim! Domnul Sacovice! Nu, da, el nu-i referent. Deci, nu-i referent. Da, domnul Lucu. Da, referent. Da. Bun. Господин Сакович. Уважаемый господин председатель, уважаемые члены комиссии, я понимаю, что в деле моя рецензия есть. Я позволю себе остановиться на основных ее положениях. Не вызывает сомнения, что диссертация посвящена актуальной для Республики Молдова теме повышения эффективности внешнеполитической деятельности путем использования нового фактора для молдавской дипломатии, использования мягкой силы. В первую очередь, это использование спортивной дипломатии как мягкой силы. Хочу отметить еще один важный момент, что политологической науке Молдовы комплексное исследование феномена спортивной дипломатии как инструмента внешней политики и фактора мягкой силы предпринимается впервые. Нельзя не согласиться с искателем, что данный феномен играет все более существенную роль в международных, межгосударственных отношениях, не только как фактор мягкой силы, но и является существенным элементом формирования имиджа страны. О значимости данного исследования можно говорить не только с точки зрения его научной актуальности, но и практической значимости. Одним из достоинств работы является новизна концептуального решения, хотя и традиционная, но важная для политологии темы роли и значения мягкой силы, механизма его применения, реализации внешней политики государства и защиты национальных интересов. Методологические базы исследования выступают в совокупность политологических и общенаучных методов, позволивших автору осуществить комплексный анализ диалектической связи внешней политики государства с достижением большого спорта на международных спортивных мероприятиях как основой народной дипломатии и эффективного средства мягкой силы. Работа написана в междисциплинарном ключе с использованием данных и методов, составляющих различные дисциплины – политологии, социологии, государственного управления, культурологии.
использовали диссертантом подход для раскрытия данной темы – анализ значимости, актуальности влияния спорта, его достижений является в молдавской политологии во многом новаторским. Им впервые в операционно-прикладном аспекте рассмотрено соотношение таких составляющих, как спорт, дипломатия, публичная дипломатия и, соответственно, спортивная дипломатия. Функциональный аспект спортивной дипломатии как инструмент внешней политики, фактор мягкой силы, имидж государства в контексте процесса не только имиджа государства, но и демократизации общества и обеспечения национальных интересов. При изучении заявленной проблемы Попов использовал собственные наработки исследования и введение в научно-исследовательский оборот, кроме отдельных концептуальных положений и выводов, изложенных в литературе по теме исследований, собственных теоретических и методологических разработок о влиянии спортивной дипломатии, мягкой силы не только на имя страны, но и на обеспечение национального интереса. В этом смысле обращает на себя внимание анализ обширной научной литературы. Это 319 источников. На основе междисциплинарного подхода позволил автору достичь более глубокого понимания предмета исследования, выявления его новых сторон и новых знаний о спортивной дипломатии как важнейшего фактора мягкой силы. Помимо этого, им также был широко использован мировой и отечественный опыт данной научной области. Однако не только вышесказанное составляет научную новизну его работы, но и то, что впервые в работе традиционный аспект внешнеполитической деятельности государства гармонично переплетается с молдавской современной спортивной действительностью. Участие спортивной общественности не только во внешнеполитическом сотрудничестве, но и формирование основ демократического государства, улучшение имиджа Молдовы. Использование обширной методологической базы, привлечение различных научных исследований позволили соискателю всесторонне проанализировать теоретические и практические аспекты феномена спортивной дипломатии, что позволяет сформировать комплексное представление о расширении дипломатических возможностей государства как инструмента внешней политики и инструмента внешнеэкономического сотрудничества. В данном аспекте автор прав в своем выводе, что спортивная дипломатия как инструмент внешней политики близки к природе международных отношений, которые, как известно, базируются на национальном интересе и классической дипломатии. Стало в том числе средством демонстрации национального преимущества, национальной гордости. И что спорт, как инструмент мягкой силы, естественно вписывается в палитру ряда других инструментов, используемых для его реализации, публичную дипломатию, культуру, образование, информационные потоки, туризм. Это я процитировал высказывания нашего соискателя, которые изложены в его работе. Как было установлено диссертантом, спортивная дипломатия в Молдове проявляет себя и в урегулировании замороженного конфликта между Кишиневом и Тирасполем, как инструмент мягкой силы, принимаемым за пределами Республики Молдова, действенность которого пропорциональна количеству завоеванных медалей в разных международных чемпионатах. Автор убедительно показал, что спортивная дипломатия Республики Молдова имеет все необходимые предпосылки для поступательного развития. Представлена на соискание ученой степени доктора политических наук диссертационная работа Попова состоит из следующих основных частей: введение, трех глав, аннотации, выводы, рекомендации, библиографии. Структура диссертации продумана, логична, что позволило диссертанту рассмотреть спортивную дипломатию в спортивном, политическом, международном, институциональном, имиджевом и человеческом измерении. С учетом степени изученности проблемы автор довольно подробно и обоснованно сформулировал основные задачи исследования. В целом по всей работе красной нитью проходит авторский анализ важности развития спортивной дипломатии
качестве дипломатического инструмента и инструмента мягкой силы, способа выстраивания транснациональных политических пространств в качестве самостоятельного параметра по продвижению бренда государства на международной арене в качестве демократической силы. На конкретных примерах доказывается сложность процесса становления и развития спорта в Молдове в условиях недостаточного финансирования и недостаточной ответственности государства к спорту высоких достижений. Поэтому автор в порядке оценочного вывода для Молдовы подчеркивает, цитирую, «неосознанную до конца необходимость использования спорта как инструмента консолидации общества и продвижения достойного образа страны на международной арене». Считаем, что структура диссертации позволила Попову решить поставленные задачи, в том числе и направленные на выявление фактора влияния спортивной дипломатии на развитие всех аспектов дипломатии в Республике Молдова в ее государственном и общественном измерении, а также установить степень его трансформации на современном этапе. Оценивая диссертацию по принятым для такого рода параметрам, отметим, что в ней Попову в основном удалось раскрыть объект и предмет исследования. Данное исследование содержит вполне обоснованные научные положения, выносимые на публичную защиту. С учетом того, что работа Попова вобрала в себя итоги исследования им проблемы спортивной дипломатии, которая в молдавской политологии специально не разрабатывалась, правомерно отметить, что исследование соискателя вносит определенный вклад в политологическую науку Молдовы. Положительно оценивая представленный диссертационный труд и его суммарное изложение в автореферате диссертации, считаем необходимым высказать некоторые замечания и положения. На наш взгляд, данное глубокое диссертационное исследование, его выводы имеют важное значение и для Республики Молдова, поэтому посвящение только одного параграфа для исследования спортивной дипломатии Молдовы недостаточно. Утверждение о том, что слабый экономический потенциал, небольшие финансовые ресурсы молдавского государства, жесткую привязку финансирования спорта к собственному бюджету обусловили существенное торможение развития всего молдавского спорта, безусловно, верно. Но если мы относим спортивную дипломатию к одному из видов дипломатии, то классическая дипломатия имеет много методов и форм, не требующих больших финансовых средств, а именно установление контактов, долгосрочных отношений, формирование общественного мнения за рубежом, информирование зарубежной аудитории с целью лучшего понимания ценностей и институтов собственного государства, продвижение внешнеполитических интересов, информационная пропаганда и другие методы классической дипломатии. Поэтому следует высказать пожелание диссертанту продолжить данное исследование в позиции внесения конкретных рекомендаций правительству Молдовы о формировании спортивной дипломатии как внешнеполитического инструмента в самом широком смысле этого направления и его более широкого использования. Несмотря на указанные замечания и предложения, научный уровень диссертации в целом соответствует требованиям, предъявляемым подобного рода работам, что дает основание для положительной оценки представленной работы. Полагаю, что Антон Попов заслуживает присуждения ученой степени доктора политических наук по специальности 561.01 «Теория, методология, политология, институты и политические процессы». Василий Сакович, доктор хабилитат политических наук, профессор, Академия публичного управления. Спасибо за внимание. Спасибо и вам, господин профессор. У нас есть еще внешние отзывы. Есть внешние, два отзыва внешних. Вот научный руководитель скажет, что там. Stimați colegi, sunt două avize externe la rezumat din partea Svetlana Cibotar, doctor habilitat în științe politice, conferențiar universitar
a Universității de Stat din Moldova, avizul este pozitiv, observații nu sunt. Și a doilea aviz, din partea doamnei Diana Hârbă, doctorul științei politice, conferențiar universitar, de asemenea Universitatea de Stat, aici tot nu sunt observații, avizul este pozitiv, deci. Bun, pasie, vă mulțumim. Пожалуйста, господин Попов, что вы хотите сказать? Хотел бы выразить большую благодарность референтам за замечания, в первую очередь, безусловно. Я постараюсь учесть все замечания, которые были высказаны. Я думаю, что они будут большим подспорьем в дальнейшем исследовании и развитии данной темы, и откроют новые горизонты. И хочу поблагодарить большое за работу, за внимание, которое было уделено. Большое спасибо. Все, спасибо. Если есть еще желающие. Нет. А сейчас по регламенту члены комиссии в обязательном порядке должны выступать по этому вопросу. Наши референты уже высказались. Да? Я буду говорить. Да. Наши референты официальные три выступили, высказали свое мнение. Остались уже научные руководители, председатели. Научные тоже говорят. Да, да. Вы только остались. Вы только остались. Я. Ну хорошо. Да. Научный руководитель, нет. Давай для протокола. Научный руководитель говорил об отношении докторанта, не о качестве работы. О качестве работы несколько слов, да, для протокола, да. Выступление, пожалуйста, потом я. Да, чтобы нас не обвиняли. Ну, я уже говорил, уважаемые коллеги, что мы с докторантом работали довольно интенсивно. И что сказать? Вот то, что делалось, мне это нравилось. Вот и профессор Жук сказал, и профессор Маналаки говорил, профессор Сакович сказал о том, что вот показать спорт как инструмент внешней политики государства, показать спорт как инструмент и мягкой силы. Это вот изначально было почти невероятно, вот когда докторант вот представил свою тему, это почти невероятно, как это. Но вот по мере проникновения в материалы и так далее, мне кажется, что работа, она получилась и получила от рецензентов довольно высокую оценку. Остается, ну, я хочу сказать, что у докторанда есть определенная, как говорится, любовь к научному предмету. И он думает, вот было предложено опубликовать работу. И вот он думает, как бы идти дальше. По крайней мере, один из этапов опубликования работы, ну, когда это будет, я, как говорится, я рядом, и докторант всегда остается не просто он докторант на момент защиты или период сотворения работы. Он остается, как говорится, учеником и сомыслителем, руководителем. И я надеюсь, что пригожусь и на период подготовки к публикации, если этот вопрос станет. А так, мне кажется, работа получилась. Спасибо. И он к защите второй диссертации. Да? Доктор хабилитант. Да. Ну, если пожелает человек. Так, спасибо, господин Гнев. Я, уважаемый члены комиссии. Господин Сакович. Внимательно слушаю, господин председатель. Я готовил, и ко всем членам комиссии обращаюсь, я готовил на 4 страницах отзыв, рецензию, как говорится, все, подписью и так далее, но я буду краток очень, несколько слов только скажу.
работа. Я хочу сказать, что работа не только просто актуальна, очень и очень актуальна работа. Не только в республике это первая работа, я уже посмотрел там, но исследователи, ученые указывают, что вообще в мире очень редкость, то, что приводит, очень мало таких работ. И работа имеет политическое значение, во-первых, теоретическое значение, но самое главное – практическое значение. Спорт – это не только здоровье. Спорт – это символ мира. Когда поднимается флаг республики на Олимпиады и так далее, исполняется гимн, больше гордости не нужно людям. Это очень-очень важно. Мне очень жаль, что некоторые вузы нашей страны, были у них кафедры физического воспитания, а потом из-за каких-то мотивов, это прежде всего здоровье, нашли мотивы и уже не нужен спорт. Okay. Я, господин Манулайкин, наверное, знает, о чем я говорю. Да? Но это, во-первых, это здоровье. И хочу сказать, что работа, написано и читается с интересом, читается с большим интересом и нужная работа. Когда и наши меняются у нас правительства и так далее. Был министр молодежи и спорта когда-то, а потом меняется, уже спорту не выделяется такое большое внимание. В работе указывается, есть определенная нормативная база, законы и так далее, но не всегда гувернанцы, те, которые руководят, обращают большое внимание этому важному виду. Я не знаю важной проблемы. Я не знаю, если господин Малак, я не в курсе дела, я в курсе дела, что выпускники ваши достигли большие достижения, всегда почет и так далее. Но если, не знаю там какие курсы, если читают, я сказал в теоретическом начале. Если есть какой-то предмет, теория физического воспитания, не знаю, в плане... Ну, конечно, есть. Есть, да. Базовый может... предмет, теория физического воспитания, спортивные да. тренировки. Ну, я же не знаю. Я есть, говорю, да, если есть, есть так, пожалуйста, вот можно хоть одну тему по этой проблеме или две темы там конечно, преподавателю, конечно. Который держит да. этот курс, потому что он важен как, очень важен как вот специалист. Он выпустит монографию, мы возьмем монографию да, за основу да. и... Да. Я что хочу сказать, считаю, могу больше говорить, много говорить, но считаю, что работа соответствует полностью основным требованиям Аначека. Основным требованиям. Написано хорошо, с интересом читается, сколько сносок там, документов, более 300 и так далее. И я считаю, что вполне заслуживает присвоить ему ученую степень доктора политических наук по этой специальной методологии Институте процесса политики по этой специальности. И еще, вот поступило, мы должны голосовать за это тоже. Поступило одно предложение от господина Жука, второе предложение от господина Бенюк. Я тоже присоединяюсь. Рекомендовать, потому что диссертация – это интервуз интер для служебного пользования. Не все читают, автореферат. А когда работа монографии, это уже для широкого круга читателей, те, которые интересуются. Там другие уже требования, нет рекомендаций и так далее. Я предлагаю тоже включить и рекомендовать работу тоже в нашем процесс-вербал, в нашем протоколе, да, процесс-вербал. Включить, второй пункт, опубликовать работу, да, чтобы не было, да, так, шкаф где-то ставить. Все у меня. Так. Мы можем не включить. Это идет как этот самый, как пожелание такое после этого самого. Нет, господин профессор, но я не как вот недели три назад, наверное. И мы рекомендации. Это рекомендуем это и голосуем за это. Что члены комиссии, которые самые инициатором проблемы, рекомендуют его responsibility. Шаг. Такого нет. Мы вот им публика. Радой ляпу. Ну, с кем боишься, не мигу. Так, Пене. Акум, конфор регламенту мембри комиссии РМН пентру работа. Брат ассистент, зык мембри комиссии, ашакум приведи регламенту АУВОТАТ. Вот секрет.
change procesul verbal este format, au participat la vot 5 persoane, de 5 membri a comisiei, pro, s-au pronunțat 5, contra 0. Asta. A doua măsură. Membrii comisiei au calculat mai multe criterii, actualitate, suportul metodologic și așa mai departe, mediile așa cum trebuie, și media se primește 21 de puncte, asta e foarte... Total. Total, da, asta e foarte bine, se primește la criteriu foarte. Acum, referitor la procesul verbal, în primul rând, noi trebuie să aprobăm votul secret. Spune la vot deschis. Cine e pentru de membru? Toate procesul este la vot. Primul, da, primul, da, primul proces. Și noi suntem membri. Domnul Sarconci, slăște nas. Galasuim za proces verbal. Za, vot. Da, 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 da. A doilea. A doilea. Calificativul. Calificativul. Тоже голосуем. Оценка. Тоже. Да. И третий. Комиссия решила присвоить. Присудят другие органы. Комиссия. Но он обвиняемый сегодня. Да. Это я оговорился, извините. Как не юрист. Да, как не юрист. Так, да. Комиссия решила присвоить ученые степень доктора политических наук по специальности 561.01. И второй пункт. Просить Аначек утвердить решение нашей комиссии. Комиссия об утверждении, о присвоении ученой степени. Сенат. Это мы к Сенату обращаемся. Сенат. Мы будем делать этот процесс вербал де ном. И вопрос грабит лук, грабит де найн, тот треба аста сви факу. Первый раз. Аста докторандов. Второй пункт. Я перепутал немножко здесь. Комиссия обращается к Сенату, Академии публичной администрации с... Вы присвоили, Сенат утвердить решение комиссии о присвоении ученой степени доктора политических наук. Так, голосуем и за это. Тоже открытым голосованием. Все. У нас, по-моему, повестка дня исчерпана. Пожалуйста, заключительное слово вам. Последний или заключительный, как хочешь. Заключительный. Ну, как докторант, я имею в виду. В заключение хотелось бы сказать, что спорт действительно проходит в красной жизни. Не, ну мы знаем, что спорт проходит. Да, да. Комиссии. Он не присутствовал. Научному руководителю. Я хочу выразить большую благодарность в этой связи всем членам комиссии за их труд. Не для всех спорт является той красной линией по жизни, и за то, что они выделили время для того, чтобы изучить мою работу, высказали полезные рекомендации, которые я постараюсь учесть в дальнейшем. Большое спасибо. Все. И научному руководителю отдельное спасибо, конечно. Так. Это даже не обсуждается, это просто второй отец мой. И учреждение, где ты сделал диссертацию, тоже нужно... Да, спасибо сказать. Спасибо Академии публичного управления за замечательные условия. Здесь было комфортно работать. Руководитель центральной школы, большое спасибо. Всегда отзывался с позитивом, шел на контакт и работал с легко. Поэтому написание работы произошло в позитивном русле. Я его знаю таким вот был маленьким. И отец приехал с ним на соревнование. Я говорю, это первый. Повестка дня. Вы знаете, с малых лет, да? Да, вот с каких лет. Я же был председателем федерации 16 лет. Повестка дня комиссии исчерпана. Спасибо всем.